Всем привет! Мы как-то зимой ездили на экскурсию в Карелию и в местных магазинах дегустировали различные настойки на травах. Настойки, кстати, хорошие, мы даже прикупили себе немного. Но я хочу сказать, что здесь же продавалось самое разнообразное экзотическое варенье. Варенье из мяты с сосновыми ветками, из сосновых шишек. В общем, варенье самое разнообразное. Я, к сожалению, варенье из сосновых шишек не купила, хотя, конечно, стоило бы взять попробовать даже для сравнения. Потому что как раз сейчас мы едем в лес за шишками и будем готовить варенье из сосновых шишек. Вышли, нашли тропинку. Сейчас пойдем по тропинке, но здесь везде болотистая местность. Тропинка, естественно, сухая. Пока ничего не находим. Внизу полностью лысые стволы, обрубленные. Что здесь собирать? Мы здесь ничего не соберем, я чувствую, здесь одни болота в этой местности. Надо куда-то в другое место ехать. А черники сколько много будет. Все сплошь черника. Ты смотри-ка, действительно, да? Вот такие кустики черники. Ну а теперь будем знать, куда за черникой ехать. В общем, мы решили поехать дальше. Здесь уже недалеко Ладожского озера. Посмотрим, что там. Может быть, в следующий раз поедем туда на выходные. Сейчас просто на разведку. Ну вот, остановились в лесочке. Сейчас зайдем, посмотрим, что здесь есть. Вообще говорят, что уже и грибы пошли. Не знаю. Посмотрим. Такие небольшие, маленькие. Здесь на кончике шишечка вот такая. Рецепт возьмем из интернета, потому что раньше мы его никогда не готовили, не знаем. В общем, попробуем. Здесь вот классический рецепт. Шишки очистить от иголок, пылинок, другого мусора. Срезать хвостики, веточки. Замочить шишки в холодной воде и оставить на ночь или на сутки. Это уберет горечь, размягчит и напитает шишки. В общем, мы так и сделали. Теперь по рецепту здесь на килограмм шишек идет килограмм сахара, 2,5 литра воды. То есть шишки, сахар в равных пропорциях, а воды в 2,5 раза больше. Зачем столько воды, честно сказать, я не понимаю. Мне кажется, что это получится компот. Хотя здесь вот написано, что варить сначала 15 минут, потом еще с сахаром 2 часа. Но будет ли польза от шишек, если их варить 2 часа? В общем, я, наверное, все-таки сделаю немного по-своему. И потом расскажу, что из этого вышло. У меня шишки в чистом виде 777 грамм. Хорошее число. Сахара я возьму килограмм и 1,5 литра воды. Воды будет поменьше. Шишки все то же самое убрала, перебрала, замочила. Шишки пересыпала сахаром и оставила на ночь. Утром залила водой, довела до кипения. Я уже сделала по-своему немного. На минимальном огне держу пару минут, кипячу пару минут. И откладываю до полного остывания. Затем, когда остыло, также нагреваю до кипения, варю пару минут и откладываю. Кстати, в квартире стоит такой насыщенный запах хвои, что мне кажется, что все соседи чувствуют этот запах. Шишки уже после второго нагрева становятся мягкие. Но я после остывания нагрею еще раз, чтобы выпарилась влага. Потому что консистенция варенья жидковата. В общем, таким вот образом я проварила 4 раза. На вкус варенье надолго оставляет такое горько-терпкое послевкусие. И оно очень сильно смоленистое. Конечно, сосновая смола может быть и полезна, но мне от нее хочется избавиться. Мне не нравится что-то на вкус такое. При кипении смола собирается по краям, и я ее пособираю. По рецепту шишки надо промывать в холодной воде. В следующий раз я буду готовить такое варенье и пару раз промою шишки в горячей воде. Потому что эта смоленистость меня как-то, скажем так, настораживает. В общем, после 4-го остывания густота получилась как раз то, что надо. Довожу до кипения, разливаю по банкам. Получилось у меня что-то около 2 литров. Сказать, что оно вкусное, я не могу. По вкусу
на любителя, но зато оно очень полезное. При гриппе и простуде, так как имеет антибактериальные свойства, укрепляет иммунитет во время вспышек вирусных заболеваний. Содержит антиоксиданты, выводит из организма шлаки и токсины. Успокаивает нервную систему, имеет желчегонное действие, хорошая профилактика анемии и болезней сердечно-сосудистой системы. Содержит такое варенье витамины С, В, ПП, Е, биотин. Но есть его много нельзя. Взрослым 2 столовые ложки в день. Аллергикам и людям с хроническими заболеваниями перед употреблением лучше проконсультироваться с врачом. Да, и кстати, несмотря на то, что я пособирала, насколько возможно, смолу, вкус у этого варенья все равно смоленистый. Понравилось видео, ставьте лайк. Не забывайте подписываться. А я желаю вам всего хорошего. До новых встреч. Всем пока.